Вот, втр технологии стартует а, у нас новый канал на YouTube. А, открытие будет планируется на март года, потому что февраль там будут реконструкции, пока их будем закрывать, и в марте стартует новый проект, то есть ну прям серьезный канал, а, с различными передачами, да, там передачи по да, кулинарии, это вот как раз вот приглашенная Олеся Филиппова, известный наш инстаграмер. И остальные звезды. Ну, не YouTube пока что, а просто интересные люди будет ну, отдельная линия, да, там кулинария, здоровье жизнь, питание. Да, это мы за тобой закрепим. У нас есть и спортивный канал со спортообозрением. Обозрева... Спорта обозр... Да, у нас Александр Калачев как любитель этого спорта. И чайная культура будет задействована. Может быть, какая-то реконструкция, может быть, какие-то вызовы, розовые. То есть полноценный, хороший канал. Вот, мы тебя туда приглашаем можно похлопать. И мы стартуем. Серьезно. Хорошо, когда? Март месяц. Да. Нужно искать уже помещение. Красивое. Помещение уже? Ну, как где ты хочешь снимать? Да. чтобы снимать, у меня красивая картинка. Можно полотно сделать. А? Полотно. Если ты будешь, будешь готовить, ты где будешь готовить? Моя кухня, у меня новая. Новая кухня? Ну все хорошо. Кухня у нас есть. И полотно, да, действительно, тут полотно. Нет, а что? А помещение чего? Потому что в съемку производить. А съемки чего? Зарядки? Вы зарядки. Я не знаю, это будет вот, твоя передача с тобой скреплена мы, будем помогать тебе со съемками, с материалом, с монтажем. Я создаю передачи. Я только и, Да, и вот это вот гигантство, там, спортивный образ жизни, да, ну, так, чтобы шопка иногда да. чтобы популярность играла. Мы тебе будем сегодня помогать. А кто будет звездой канала, покажет в время. Это а а ты будешь рассказывать.